Я был очень большим удовольствием, совсем недавно, прочитал э, книгу, потом покажу ее обложку э, Кенвика э, Секс, агрессия и смысл жизни. Э, американский эволюционный психолог, который вот раз за разом планирует четко контролируемые эксперименты, которые позволяют показать, что есть некие факторы, которые влияют на выбор человека, кроме того, что он осознает. Вот, очень убедительно, не буду сейчас подробно это говорить, показывает, что то, что на языке гуманитарном мы воспринимаем как самоактуализацию, оно является реализацией нормальных биологических механизмов по повышению способностей в наших специфических условиях. Причем, кстати говоря, чем хороша эта картинка? не верхние этажи же закрывают лежащие. ну Ниже лежащие же переходят в ближе лежащие а ну а на самом деле реализуется все но просто следующие этапы они могут быть реализованы когда предыдущее тоже существует ближе я уже сказал, но нужно понимать, что наша психика многослойна и состоит из элементов в разной степени осознавания. И традиционное это разделение на сознательное и бессознательное все равно является упрощением призрянешь. Вот красивая достаточно юнговская аналогия. Мы считаем сознанием те, ту совокупность психических процессов, которые открыты друг для друга. Есть какой-то слой психических процессов, которые обычно для нас закрыты, но до которых можно дотянуться. Например, в подавляющем большинстве случаев управление дыханием у нас сознательно регулируемое, а управление сердцебиением несознательно регулируемое. Но можно научиться управлять сердцебиением. То есть на самом деле это достаточно подвижные границы и там есть разное состояние. Вот а кроме того, есть какие-то вещи, которые совсем для, для сознания, для я-структуры не видны. Важный вопрос. Как реагирует наше сознание, как реагирует наш разум на те вмешательства в поведение, которые исходят из неосознаваемой части, из невидимой части. Вот. И здесь есть ну, совершенно мощный механизм, он называется рационализацией. Вот. Один из первых экспериментов, в котором это было показано, в самом начале 20 века было Вот когда только начали баловаться с гипнозом. по опытному -по объясняют в гипнотическом состоянии. Вот это просто пример действия неосознаваемых механизмов, влияющих на поведение. Я не говорю, что гипноз позволяет дотянуться вот до, до этих слоев. Испытуемый он настраивает, что когда экспериментатор хлопнет в ладони, испытуемый достанет зонтик и пройдется под ним под колоннады. Вот. Экспериментатор хлопает в ладони, испытуемый достает зонтик и проходит под колонадой. Я вас зачем он это сделал? И он тут же дает очень логичное описание, в связи с чем он должен был сейчас проверить, как работает этот зонтик, потому что, потому что объяснение очень логичное изнутри, из осознаваемой части, без каких бы таких было недостатков, определяется да? а состоянием души совершенно нового, по последней причине, управляющей его водой. Это отдельный большой разговор. Вообще говоря, есть три базовых пути взаимодействия с вот этой нашей бессознательной частью психики. Ну, вот, наверное проще всего знать, вот, даже исторически да вот на самом деле открытие бессознательных психических механизмов принадлежит фрейду и э, при всей устарелости значит психоанализа классического там ну, с ним было принесено в, в общественное сознание очень много идей которые он изобрел фрейдизм э, вызвал глубокое э, оскорбление у правильных Невозможно поверить, что чистые и порядочные люди управляются, в частности, сексуальностью, грязными животными порывами. Невероятно оскорбительным является мысль, что сексуальность есть у невинных детей. Вот. Вы знаете, когда читаешь работы Фрейда и ранних фрейдистов, просто удивительно, какие разные и сложные неврозы, проблемы, аномалии поведения вылазили на основе сексуальных проблем. Сейчас стало существенно легче. Потому что, по крайней мере, сейчас человек может себе признаться, что в нем есть такие желания, что они влияют на его поведение, и это не является способом их вытеснять. На самом деле, если действительно на наше поведение влияют эти механизмы, их вытеснение – это способ оказаться перед ними безоружным и потом нарваться на какую-нибудь на какую их манифестацию, которая кажется разрушительной, например, на невроз. Очень часто вот такие вещи, о которых я говорил, воспринимаются как призывающие к дурному. Это люди, которые говорят, что вот эти вот низменные животные, порывы, они являются врожденными, значит, им нельзя противодействовать, Значит, люди, которые отдадут себя на милость вот этой вот страшной силе, они опустятся до сходского уровня и наличие некоторых мотиваций совершенно, и эти мотивации врожденные есть, но их наличие совершенно не означает, что они э, не пропаден. И кстати говоря, ну самый простой пример, это пример докузу нам в силу некоторых обстоятельств, в силу механизмов, которые э, заставляют э, нас э, максимизировать вклад в, свое, вклад в будущее например, может хотеться заниматься сексом. Можно давить себе это желание и убегать себе, что ты как, не, сексуальный, не, сексуальный, не сексуальный, только высокая живопись можно почувствовать в себе это желание заниматься этим без ограничений после этого нарываться на социальные и э, медицинские проблемы и можно э, его э, определенным образом организовывать, используя средства э, защиты от инфекций э, той самой э, контрацепции и э, э, учиться сублимировать э, неподходящее желание во что-то конструктивное так вот, вот это для нашей сознательной части взаимодействовать с нашими э, вот этими вот бессознательными а, программами. Другое дело, это сложная задача, потому что на самом деле то, что человек действует под влиянием вот такого механизма, очень хорошо бывает видно на других и совершенно не видно на себе самого. Я, я не буду э, отписывать назад наш разум является наше сознание, является структурой, которая позволяет реализовывать наши мотивации. Она не является структурой для пересмотра мотивации, для выбора оптимальных мотиваций. На самом деле, все таки при всей мощи нашей вот этой структуры, она хотя бы исторически, она подчинена тем желаниям, тем стремлениям, которые зависят от пройденных механизмов. Здесь перерисовано, здесь На старых глобусах, знаете, вот эта вот территория известная, да? а дальше вот эта территория, значит, где значит, там живут драконы. Вот сам Дракон. Нам нужно определить, вот, где начинается эта территория дракона. Это определить нелегко. И... Ух ты, а у меня другой, другая картинка. И безусловно, не является полным. И я буду очень вам благодарен, если вы, я так понимаю, мы еще поговорим, а мы его дополним. У меня есть пожилая противница. Научная степень, высокий моральный уровень, ответственные должности. И, к сожалению, жизнь, в ходе которой она сейчас смотрит, российской территории. Она ко мне очень тепло относится, и она слышит меня, когда ней Я дважды, вот когда она меня особенно заставала наездами с исполнители, я дважды собравшись с духом, стараясь не, не бить чересчур сильно. Я добивался того, что я ей показывал, ее утверждение величины. Это вы закончили память Я точно это знаю. Доходит до того, ты понимаешь, но все равно они у меня вызывают вот такое отвращение. Вот это вот люди, которые говорят с галицинским акцентом. Я хочу умереть, но не жить с в одной стране. Я говорю, понимаете, как иррационально. Он говорит, ты прав, ты что Но я не могу. Все. Значит, ей не предоставили какие-то железные аргументы, которые вот ее заставили выбрать ответ. Но, кстати говоря, как работать с вот этими вот эмоциональными, достаточно глубоко сидящими ну, корнями, я не знаю. Вот, ну и в случае, скажем, пожилого человека на самом деле не нужен. Пока, пока речь касается того, как она воспринимается и или мир, я думаю, лучше ее воспринимать мир, так как менее травматично. Мы заранее знаем, что не надо мне рассказывать. Значит, Есть целый ряд сейчас исследований, которые показывают, опять-таки, просто приводя пример к этому дискурсу. Да? Мы действительно видим, что одна и та же новость воспринимается людьми, находящимися на разных сторонах, или как доказательство там, особой извращенности и низости одних. То очень часто зацепки на систему вот. Если мы чувствуем, что какая-то тема, какой-то выбор вызывает у нас поднимающееся эмоциональное возмущение, особенно если лезет, я не знаю, там, я, ничего, я не могу с собой ничего сделать, но я никогда не соглашусь. Вот это вот оно. Плюс, конечно, есть хороший принцип, если опять человек сказали, что ты пьян, пойди проспись не работает да, да? Ни с пьяными, ни с... <связываем> О, <связываем> О, вот. Корни. <связываем> вот я теперь опять хочу вернуться к двумя, ну, к противопоставлению по этих двух подходов и поговорить об альтруизме. С точки зрения науки и поведения. одно из удивительных и нуждающихся объяснений особенностей поведения человека является его способность к настоящему ритуизму. <связанию> uh, При этом... Вот, есть такая точка зрения, которая, по поводу которой я могу только сказать, что она существует. Uh, вот. Достаточно сухое предположим, uh, сухое определение. Опять-таки тут нужно смотреть, что такое способность и как мы будем мерить вклад в следующее. Поколение. Но альтруистическое поведение — это то поведение, в которое ты снижаешь свою приспособность, повышая чужую. Одним из очень серьезных направлений эволюционной биологии и психологии является как раз изучение механизмов эволюции альтруизма. Есть такая точка зрения, которую вам любят солидные люди объяснять, что альтруизм с точки зрения науки не и поэтому является доказательством что я Божьего. Вот. И есть очень серьезный цикл работ, связанных с пытками его понять. Значит, есть три достаточно хорошо изученных. Тут по, каждой, по каждому из этих блоков вообще можно э, большие лекции делать, объясняющих происхождение разных форм поведения, которые мы можем рассматривать как э, альтруистические. Значит. Ну, не знаю, здесь, меня слушают в основном не биологи. Вообще в биологии очень много копий сломано по поводу идеи, что эволюция является результатом отбора генов, а организмы являются машинами для проживания генов. Вот эта вот идея эгоистичного гена, вот запущенная докинами. Как многие редукционистские идеи, эта идея, она обладает самым достоинством. Она позволит очень просто объяснить достаточное количество явлений. Я считаю, что есть, есть люди, которые стопроцентно ее понимают, есть люди, которые скорее умрут, чем с ней согласятся. Моя точка зрения, я могу это долго аргументировать, состоит в том, что есть категория явлений, где без отбора на генном уровне не обойтись, и есть категория явлений, которые отбора на генном уровне не объяснить на самом деле отбор идет на разных уровнях. И, кстати, нужно согласиться с тем, что отбор на генном уровне является чрезвычайно эффективным. Лишь при особых условиях отбор на более высоких уровнях может пересилить отбор на уровнях нижележащих. Так вот, относительно генного отбора. Впервые это дело открыл Холден, американский, английский биолог, коммунист, один из создателей представлений о биогенного возникновения жизни, он, он не очень хорошо сказал. Он сказал так. Я готов отдать жизнь за двух э, братьев или восемь э, кузинов. Не или не, нет. Может быть, племянника. да. Дело в том, что у человека с его родными братьями была на общее дело. А, например, с племянниками на восьмое то количество генов, которые есть в тебе, и то количество генов, которые есть в двух твоих братьях, одно эквивалентно. Вот я не знаю, зачем мне это так-на-так, так. но за трех братьев тоже нужно отдавать, и за девять этих самых, на, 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 на восьмую эквивалентных, с точки зрения распространения твоих генов, которые влияют на твое поведение, в, этом, в этой популяции. Есть формы поведения, которые можно рассматривать как ритуальные которые очень хорошо объясняются людьми. Поведение матери, которая жертвует собой ради детей, объясняется. Поведение пчелы, которая жертвует собой ради пчелиной семьи и ради потомства матки, очень хорошо объясняется, причем там вот, широкое распространение родственного альтруизма при прочтах любых определяется системой дезинфекционного Если интересно интересных антипочтений. Это непонятно. Однако совершенно точно, что человеческий альтруизм этим не ограничен, не оготучится. У нас он есть, но это он мало. Рецепрутный альтруизм, вообще говоря, в, вот с точки зрения гуманитарной, альтруизмом не является. Хотя это очень интересная и очень красивая вещь. Это отношение ты Вот. Ну, например, исторически их на... вот одна из моделей, на которую начали это дело изучать, была связана с летучими мышами, вампирами, которые живут колониями, которые вылетают на охоту и бьют кровь у крупных млекопитающих. И там, там ситуация такая, если вампиру не повезет, то у него может просто не хватить энергии на следующий выход. А если он хорошо напьется, у него энергии с избытком. Так вот, вампиры, которые напились крови, отрыгивают, съеденное другим не родственникам. Правда, они запоминают их запах, они отслеживают репутацию, вот, и они значительно охотнее, помогают тем, кто будет им, э, с ними э, делиться потом. То есть это вот на уровне неродственных особей ситуация обмена в короткой временной продолжительности это альтруизм. В долгосрочной это вполне, так сказать, эгоистичная, вполне повышающая приспособность к поведения. И есть очень интересная вещь, связанная с так называемым парахиальным или приходским, это буквально приходским альтруизмом. Вот давайте это из Маркова статьи, потом я скажу, где такого рода статьи, такого рода проблематика гуляет. Понимаете, что получается? Вот представьте себе популяции, вот она здесь сих пор которая периодически развивается на субпопуляции, случайным образом или не случайным образом. Зелененьким показана доля альтруистов, беленьким показана доля эгоистов альтруисты снижают свою приспособленность ради других. Поэтому в каждой субпопуляции доля альтруистов снижается. Однако, если успех субпопуляции зависит от того, сколько в ней было альтруистов, доля альтруистов в целом возрастает. Вот в том случае, если внутри групп происходит снижение Особи, доли особей, способных на альтруистическое поведение. Но группы, где больше альтруистов, оказываются более успешными, групповой отбор, видите, эти субпопуляции в разной степени выросли, может поддержать альтруизм. В общем-то, когда это стало ясно, парадокс математический, значит, когда это стало ясно, стали искать возможность наблюдать такого рода процессы. На самом деле, таких экспериментов, где парадокс Симпсона работает, мало. Э -э Сложно лишь в очень специфических условиях эксперимента. Вот один из немногих очень красивых экспериментов. Значит, здесь создаются смешанные культуры бактерий, одни из которых разрушают субстрат, делая его доступным для питания себе и другим а другие не разрушают. Но если рядом с ними кто-то разрушает, или, кто то есть также не будет. Значит, вот эта вот доля разрушающего взаимодействия, вот это доля альтруистов. Это скорость роста популяции. Чем, быстрее, чем больше альтруистов, тем быстрее популяция растет. А каждая из вот, этих фигур показывает динамику доли альтруистов. Вот это начальная доля, доля, вот так вот она смещается. Поскольку альтруисты часть своей энергии тратят на общее благо, они размножаются и растут медленнее и не проигрывают, но в целом по совокупности выигрывают. Но для того, чтобы такой механизм заработал, нужны очень специфические условия. Так вот, похоже, у нас да, есть целый ряд моделей, в общем, вы знаете, у меня получилось, я, я, я сам столкнулся с этим эффектом на моих очень простых моделях, а потом я с радостью узнал, что на суперпростых моделях получается то же самое. Когда мы пытаемся моделировать динамику человеческих групп,